Андреевич, присутствующие. Я постараюсь по сути сделать такое вступительное слово к презентации программы. Мы собираемся уже рабочей группой в, составе громадского, громадской рады при управлении уже обсуждали этот вопрос. Презентация эта представляется не впервые. У нас есть согласование всех профильных управлений обл. администрации, которые задействованы реализации этой э, программы. То есть э, это уже отработанный документ, который получил э, согласование. Соответственно, он э, опубликован на сайте управления, на сайте обл. администрации Есть публикации э, в прессе. Поэтому э, процесс обговора идет уже практически месяц. Там без нескольких э, дней э, были предложения обращения и от общественности, и от предприятий. Эти предложения все учтены, то есть по сравнению с предыдущей презентацией, которая в, месяц, в конце прошлого года проходила, внесены дополнения. То есть я считаю, что практически все эти предложения, которые озвучивались, они были включены в программу. Второй момент, что программа это, есть ну, это живой механизм, и он будет э, в любом случае изменяться. Мы понимаем, что жизнь не стоит на месте, меняется законодательство, появляются какие-то э, проблемы на территории области, которых раньше э, не было. Поэтому в любом случае мы будем программу корректировать. И это видно даже сейчас, вот уже еще программа не утверждена на сессии Совета, а уже есть э, определенные изменения, возникли проблемные вопросы по Черниговскому району, и сейчас ведется разговор о поиске финансирования. Соответственно, эти работы должны будут попасть и в программу нашу комплексную областную охраны Доктита. Поэтому мероприятия, но тем не менее на сегодняшний день основные приоритеты, которые экологические существуют у нас в области, они этой программой определены. Сюда вошли разделы абсолютно касающиеся всех направлений деятельности, связанной с экологией, это и вода, и воздух, отходы, это природно-заповедный фонд, это создание зон вдоль гипра и малых э, рек. Поэтому это вопросы мониторинга. Поэтому основная наша задача, конечно, обеспечить выполнение этой программы. Потому что, э, ну и можно сказать, что это первый документ, который появился. Всегда в области существовали программы по э, каждому направлению отдельному. Это первая такая комплексная программа, которая включила абсолютно все разделы себя. И наша задача будет обеспечить реализацию этих мероприятий. Хочу еще остановиться на нескольких цифрах, они, наверное, в презентации будут, но общее объем финансирования программы более 10 миллиардов, 10 миллиардов 800 миллионов. В то же время основная нагрузка по реализации этой программы, она ложится на плечи, на плечи промышленных предприятий, то есть, то есть тех объектов, которые экологическое воздействие на окружающую среду нашей области. И на промышленные предприятия приходится 7 миллиардов 800 миллионов. То есть 2 миллиарда 700 миллионов это деньги бюджета всех уровней. И наша задача здесь все-таки обеспечить максимально возможное финансирование этих работ за счет государственного бюджета, потому что с этого года... С местных бюджетов в сторону государственного бюджета и к 2014 году это будет вообще очень видно существенно, там всего 10% будет там по областному фонду оставаться. Поэтому наша задача иметь возможность привлечь государственный экофонд к реализации тех мероприятий, которые предусмотрены данной программой. У меня все. Я думаю.